Добрый день! в ефірі смачні новини. Основа життя – качественні піщові продукти. Сьогодні з вами Надія Могилянська і Олег Романовський. Продовжимо дивувати вас українськими підприємствами та цікавими заходами. А начнем, как всегда, з интересных і актуальних новостей. Известный журнал Forbes составил список полезных для здоровья продуктов. Их получилось 12, способных как предотвратить некоторые болезни, так и восполнить запас витаминов и способствовать тому, чтобы излечиться от уже имеющихся заболеваний. Так специалисты называют полезными ягоды с минимальным содержанием сахара, но большим количеством клетчатки. К ним можно отнести чернику, малину и землянику, которые содержат антиоксиданты с противораковыми свойствами и вещества, способствующие укреплению памяти. Полезными являются бобы. Они спасают от рака прямой кишки и сахарного диабета, а также орехи, предотвращающие риск развития сердечно-сосудистых заболеваний. Очень благотворно на организм влияет употребление коровьего молока, которое содержит линоленовую кислоту, что предупреждает развитие онкологических заболеваний. Жирная рыба способна избавить от высокого кровяного давления, уменьшить риск возникновения проблем с мозгом и сердцем. В говядине немного витамина В12 и белка, поэтому медики включили ее в список полезных продуктов. Яйца содержат холин, который питает мозг, и пигмент лютеин, полезный для зрения. Капуста благодаря индолам предотвращает развитие раковых заболеваний и хорошо выводит из организма токсины. Кроме того, медики назвали полезными яблоки с их витаминами и полезностью для зубов и легких, лук, чеснок, гранат и зеленый чай. Они могут предотвратить злокачественные опухоли и заболевания сердца. Осознанное питание – это не диета. Питаться осознанно – значит брать на себя ответственность за то, что вы делаете. Идея осознанного питания заключается в том, чтобы прислушиваться к своим внутренним ощущениям. Если вы будете внимательно относиться к собственному телу и его потребностям, вы поймете, чего именно хочет ваш организм. Вы научитесь отличать настоящее чувство голода от простого желания побаловать себя чем-то вкусным. Еще один важный элемент осознанного питания – это причинно-следственные связи. Например, вы только что плотно поужинали или легли спать. Пронаблюдайте за тем, как реагирует ваш организм на поздний ужин. Просыпаетесь ли вы ночью от жажды? Снятся ли вам кошмары? Испытываете ли вы какие-либо другие неприятные ощущения? Такой же подход можно использовать и по отношению к любому продукту. Мы все рождаемся со способностью понимать внутренние сигналы нашего организма. Двухлетний малыш может легко оставить половину печенья недоеденным, но с возрастом под влиянием стереотипов и социальной культуры мы перестаем стаем питаться правильно и все меньше прислушиваемся к собственному телу. Питаясь осознанно, вы сможете избавиться от лишнего веса, нормализовать уровень глюкозы и липидов в крови, справиться с повышенным давлением и депрессией. Итак, стратегия осознанного питания. Сосредоточьтесь на чувстве насыщения и делайте перерывы во время еды. Не ешьте перед телевизором, на ходу или во время чтения. После того, как вы съели порцию, отдохните в течение 15 минут. Наслаждайтесь едой. Красиво сервируйте стол, даже если если вы едите в одиночестве. Представьте, что вы любимый клиент собственного фешенебельного ресторана и устройте себе романтический ужин при свечах. Слушайте свое тело. Если вы испытываете дискомфорт, попробуйте понять, что его вызвало. И проанализируйте свой рацион. Возможно, вам стоит отказаться от какого-то продукта. И самое главное, относитесь к собственному телу с любовью. Не заедайте плохое настроение или стрессы с шоколадом или фастфудом. Любые гастрономические излишества рано или поздно обернутся лишними килограммами. А у вас к себе и собственным потребностям поможет вам обрести здоровье и фигуру своей мечты. Весь мир на прошлой неделе отмечал праздник молодого віна. Всі ресторани і винодельческие предприятия созывали к себе на дегустацію того замічательного напітка. І звісно, що Одеська національна академія харчових технологій не могла пройти повз. Більш того, рівень заходів, які були проведені, підтверджує найпередовіші технології у виноробстві. Вот сегодняшнее число, 28 ноября, я сама для себя, как декан факультета, назвала День винодела. Сегодня мы стартуем с большой программой знакомства студентов с производственниками, с очень важными людьми для нашей отрасли. И мы совершенно не случайно начали это знакомство с фамилией Гулиевы, потому что Гулиевы это целая эпоха в развитии и не только одесского виноделия, а просто виноделия. Черноморье, Южного Причерноморья. Мы всегда сотрудничали, они всегда помогали кафедре технологии вина и налоги как могли, и даже самые сложные времена для себя. Это возможность прохождения практики, это возможность участия в дегустациях. И вот сегодня мы, собственно говоря, начинаем и мы открываем новую эру сотрудничества с таким вот известным предприятием, с флагманом. И будет прочитан курс лекций по виноделию мира, будут прочитаны мастер-классы. Мы, представители производственных, так сказать, подразделений виноделия Украины, решили помочь благородном деле, воспитанию подостающих будущих виноделов. Потому что те слова и те значит, э, э, мысли, которые мы донесем до студентов, я думаю, что они будут очень интересны в дальнейшей их судьбе и, и жизни. Это очень важно, я считаю. Поэтому будем заниматься в течение тех 5-6 лет обучения, что не учатся, готовить их с нашей же помощью, опять же, проходя практику у нас на предприятиях. Для этого предоставляю все возможности. У нас много примеров тех выпускников, которые довольно-таки успешны и в молодом возрасте. Вот, например, мой заместитель и исполнительный директор моего предприятия, вот, машинник Олег Николаевич. Вот думаю, всего 35 лет думаю, он исполнитель директор такого большого предприятия. Поэтому он ваш выпускник. И э, сегодня, э, я не зря сказала, что у нас сегодня праздник, день винодела. Потому что кроме открытой лекции Шаты Рубиновича сегодня студенты, которые приехали с практики, они торжественно отчитаются, что они делали во Франции в течение двух месяцев. Я уже видела эти отчеты и, конечно, могу сказать, что это э, очень интересно. И, конечно же, когда непосредственно ребята рассказывают, что им это дало, что они увидели, что они смогли за два месяца получить вот таким вот полным покружением в совершенно другой мир. Я думаю, что это один из очень важных мотивационных моментов для тех, которые сидят в зрительном зале. Вместе мы принимали участие в программе обмена Франция-Украина. Это программа FIFO, она работает уже больше 12 лет. Но... Во Во-первых, это углубление всех знаний, которые мы получили здесь у нас в Украине, на нашей кафедре, по нашим специальностям. Там, мы только там рассматривали еще технологию производства вин французскую. Это углубление французского языка. Да, это, это очень расширяет кругозор, это... Это ставит какие-то может быть, цели на будущее и планы. И... Но ну, это в корне меняет жизнь, в принципе. Есть, конечно, различия, совершенно все новое. Хочется еще туда вернуться, хочется даже там, наверное, остаться. Или, по крайней mm -hmm. мере, получить образование и вернуться сюда в Украину более востребованными специалистами. Спасибо за такую шикарную возможность. Яна, с да. которые поддержали нас, которые э, открыли нам э, возможность, э, помогли нам. И, конечно же, большое спасибо этой организации. Потоша Рант Украин, э, члена Федерации обмена э, Франции Украины. Вже далеко не один раз ми показували та розказували про співробітництво ОНАХТ та передових підприємств України, і найбільш про Миронівський комбінат хлібопродуктів. очевидно, що сйомочна група смачних новин одна із перших попала на новіше підприємство цього гіганту українського бізнесу. А там було на що подивитися. Комбикормовый комплекс Ладыжинский, в составе которого находится маслопрессовый завод, о котором пойдет речь далее, только-только был запущен в эксплуатацию. Направление деятельности ⁇ хранение зерновых и бобовых культур и производство кормов для птицеводческих предприятий холдинга. Свою діяльність значить, з камбікового заводу в Миронівці експлуатував. Потім був переведений на будівництво Катеринопольського маслопресового заводу, де удачно було змонтовано лінію, введено в експлуатацію. Після чого було мене перенаправлено сюди на будівництво Вінницьку область, місто Ладижин, де ми збудували великий, найбільший, можна сказати, в Європі. комплекс по производству кормів, который состоит из двух элеваторов, с комбикормового завода, с маслопрессового завода. Значит, закончил я в 2008 році национальную академию пищевых технологий, механический факультет. Основная цель работы предприятия производство макухи с необходимым содержанием масла для дальнейшего производства комбикорма. Харчова академія багато чого дала, тобто багато чого навчили і, тобто, ну, і роботу знайти легше, ніж по інших других спеціальностях. Набагато легше не знайти роботу і в нас, і в тобто, технічні професії зараз більш востребовані, ніж економісти, юристи, менеджери. Я вважаю, Ця спеціальність для парней, для девушек, нужна. нужна для того, щоб не мати нашу українську, щоб в нас було своє щось, а не закордонне. І тобто, я вважаю, що при виборі професії треба вибрати все те, щоб була робота. Бо багато ну, кого, що позакінчила університету, академії не мають роботи. Я считаю, надо выбираться сначала початку этого, выходить из В последнее время, слава богу, люди начали уделять достаточное внимание тем продуктам питания, которые они употребляют. Это касается и жиров, которые в большом количестве ежедневно поступают в организм человека. Тож давайте запитаем у нашего эксперта та пересечных перехожих, чи корисно вживати ту чи иншу олию. Растительные жиры употребляем, подсолнечное масло выкупаем, еще из растительных жиров. Э, ничего такого даже вспомнить Оливкая. не могу. Ну, оливковое, мы, мы смесь подсолнечного с оливковым покупаем. Кедровое масло бабушка у нас употребляет. А? И думаю, что это все-таки полезно. Ну, как животные животные, в общем, мы не хотим использовать жиры. Ну, как употребляю жиры в основном, да, растительные, так как занимаюсь. И хороший тренажерный зал, поэтому считаю это полезным и там присутствует и так, как сейчас уже начинается более холодный период времени. Соответственно человеческому организму непосредственно обязательно нужен жир так, так как и животный в нормальном количестве для его функционирования, так и растительный. Конечно же, потребление растительных жиров на сегодняшний день оно очень полезно в связи с тем, что, во-первых, у нас сейчас на дворе как бы рождественский пост, и оно очень приемлемо. И, соответственно, мы потребляем больше его на сегодняшний день. То есть это в основном это оливковое масло, это салаты, и оно также добавляется в кашу, его можно добавить. То есть, ну, вот так вот, потребляем больше его. Я очень люблю льняное масло, оно содержит в большом количестве омега-3 жирные кислоты, поэтому в салаты его очень хорошо. Но его вообще перерабатывать не надо, тепловую обработку. А вот в салаты добавлять чудесно. Ну, оливковое тоже, конечно царь масел, как говорится. Ну и подсолнечное в основном идет в кухню на готовку, вот такое рафинированное. Обязательно использую подсолнечное масло, оливковое масло. Ну, из растительных в основном эти два вида. А как вы их используете? В салат, яичницу готовлю, добавляю там какие-то другие. Они и... полезны, как вы считаете? Я думаю, что не очень полезно, потому что там это природа, то, что добавляет нам витаминов и продлевает жизнь, молодость. Растительные жиры представляют собой сложные эфиры глицерина и жирный кислот. И вся их ценность определяется главным образом жирно-кислотным составом. В зависимости от того, какие жирные кислоты входят в состав растительных масел, мы различаем жиры, которые являют энергетическую функцию. Это жиры такие, как масла такие растительные, как оливковое масло, подсолнечное масло. Они содержат большое количество олеиновой кислоты, линолевой, которые в организме сгорают, дают энергию для выполнения мышечной работы и для всех процессов биосинтеза. Состав растительных жиров входят жирные кислоты, которые образуют в организме гормоноподобные вещества, медиаторы, простагландины и другие, энкозаноиды, Это такие, как линоленовая кислота, то есть жирные кислоты, которые относятся к так называемому омега-3 ряду. Кроме того, в растительных жирах есть и растительных маслах и жирах содержатся жирные кислоты, которые, к сожалению, обладают антипитательными свойствами. В частности, вот, вот, таким жиром является рапсовое масло, которое содержит руковую кислоту, которая очень плохо усваивается, если она попадает в организм, она забивает стенки сосудов. Вот поэтому нужно всегда подходить дифференцированно к выбору растительных масел для питания человека. Наиболее предпочтительным, безусловно, является оливковое масло, которое содержит 80% алииновой кислоты. Алииновая кислота э, очень легко сгорает в организме, давая энергию, кроме э, того, она э, мало образует перекисей, э, которые образуются из полиненасыщенных жирных кислот. И в этом отношении является идеальной для э, людей, которые страдают из болезни печени и которые выполняют физическую работу. Растительные масла являются одним из основных, можно даже я сказал бы практически единственным источником витамина Е для организма человека и животных. Больше всего содержится витамина Е в масле из зародышей пшеницы, но содержит его достаточное количество витамина Е, и токоферолов, и соевое масло, и подсолнечное, и кукурузное масло, и все содержат большое количество витамина Е. Кроме того, в состав растительных масел, особенно нерефинированных, входит в большом количестве фосфолипиды, в частности лицетин, который является источником органического фосфора, который принимает участие в эмульгировании жиров, построении клеточных мембран. Более подробно о составе жирных кислот, растительных масел и их функций описано в нашей книжке, которая называется «Идеальная формула жирового питания». Здесь подробно описаны функции различных жирных кислот, различных масел растительных, их функция в организме в норме и при патологии. Навряд ли мы удивим вас, сказавши, что он пройшов пришел еще один день открытых дверей. Но мы попробуем, ведь мероприятие прошло в совершенно новом формате. Так давайте же посмотрим на то, чего еще никто не делал. Завидной периодичностью Одесская Национальная Академия Пищевых Технологий проводит Дни Открытых Дверей. Так что же такого особенного произошло в этот раз? Все желающие смогли не только послушать и увидеть свою будущую профессию, но и прикоснуться своими руками к той продукции, над которой они будут работать совсем скоро. Сегодня впервые Одесская Национальная академия пищевых технологий может показать практическое применение тех или иных специальностей. Сегодня на каждой выпускающей кафедре можно будет пройти некую презентацию или посетить некую презентацию той или иной специальности. Там можно будет выступить дегустатором разнообразных пищевых продуктов. Можно будет посетить уникальнейшие и интереснейшие современнейшие лаборатории нашей академии. Кроме того, гости академии смогли пообщаться с деканами, директорами институтов и другими достойными представителями Одесской национальной академии пищевых технологий. Мы думаем, что все, кто к нам сегодня пришел, будут именно нашими студентами. Кафедры подготовили очень вкусные презентации будущих профессий. Сегодня после общения с деканами, с директорами институтов, наши абитуриенты смогут пройти по кафедрам и лично попробовать то, что в будущем через 3, 4, 5 лет они смогут делать своими руками и своим интеллектом. А я даже думаю, что они это просто улучшат. Пища будет более здоровой, более качественной. Именно этому мы стараемся учить наших студентов. Итак, мы уверены в том, что никто не остался равнодушным к такому формату мероприятия, а то, что все присутствующие насытились знаниями и не только, это неопровержимый факт. Жесть должна бути вкусной. В ефірі були смачні новини. Кохайте одного смачно та соковито. До нових встреч в ефірі!